А, До нас в эфир а, завитал Астропсихолог, але на жаль, прогнозами поділ, поділився прогнозами, поділи, прогнозами передбачуванням рік. Але так. на жаль, не зміг завітати до нас сюди в студію, і тому ми записали з ним інтерв'ю трохи раніше. Ну і власне зараз вам покажемо його, і ви зможете дізнатися, що ж підготували, що ж напророчили нам зорі на новий 2016 рік. Дмитро Довганчук завітав до нашої студії, і не спроста, адже він астропсихолог. Зараз пояснить точно, що це означає, і розкаже нам трошки про те, що зорі пророкують на цей рік Україні і нам усім. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго утра. Ну давай почнемо з того. Астропсихолог чим займається астропсихологи. Астропсихологи занимаются и астрологией, и психологией, да, то есть этих двух наук, вот, в том числе и э, астрологии как науки, да, то есть дает нам, скажем, когда симбиоз наук вместе, то естественно э, результат получается намного лучше. Э, да, mm -hmm. то есть и прогнозы намного лучше, и мы составляем э, натальные карты, да, и естественно, Здесь употребляется и психология, и астрология. И э, когда у человека составляешь натальную карту, то уже, естественно, его уже индивидуальные характеристики подбираются на более тонко э, с подходящестью вероятности где-то 85-90%. Угу. Нічого собі? Ну а от що до України, якщо так цілком загалом брати, що чекає а, загалом Україну от, 2016 році? 2016 році і... в новому році 16-му. Ну, смотрите, вот это ж этот год Украины, да, на самом деле, 1991 год, да, то есть и нынешний год, который заканчивается, это год капризной козы. Вот, то есть 24. ну вот 16-й, 16 это будет рик Украины? В 15-й рик Украины? 24 года, каждые 12 лет ага. меняется год. Ага. Вот. И э, у нас получается, два раза Украина прошла по 12, то есть вот это именно год... Козы это есть э, год Украины в какой-то мере. Следующий mm -hmm. год начинается, опять-таки, э, мы берем и обсуждаем только китайские гороскопы, да, то есть он начинается с 9 февраля. Вот, а это будет... Черик не закончился. Э, э, да, то есть это будет э, год уже огненной обезьяны. Mm -hmm. а Ну тому слово у нас фай... ну, з Новим роком фальстарт. Новий а, рік почнеться з лютого. У нас Новий год традиційно це один Новий Год, а в гороскопах Новий год іде е, ісключительно по китайському календарю. Угу. Зрозуміло. А які е, особливості на що в новому році е, має якби розрахову на що розраховувати мають, ну хоча б запоріжани? Ну, я скажу для всей Украины. Давай. Э, да, то есть э, год огненной обезьяны. Обезьяна какое животное? Обезьяна независимое животное. Активный. Активное. Активная постоянно, да, то есть это естественно активизация в бизнесе. Да, то есть это активизация, вот начиная с февраля месяца уже э, те люди, которые шустрые, юркие, быстрые, да, то есть это год быстрых стремительных изменений которая будет постоянно-постоянно э, подавать какие-то сюрпризы и естественно обезьяна она очень независимая никому никогда не подчиняется и что-то не варто конечно обезьяна вот вы посмотрите да, когда путешествуете где-то в Таиланде там или еще где-то в э, восточных странах там где они водятся да то есть обезьяна все отбирает вот все ворует вот, но она при этом она очень очень трудолюбива, она постоянно изобретает какие-то способы, уловки, хитрости, дабы добыть себе добычу. Вот, обезьяна еще умеет летать с дерева на дерево, да, то есть и все вот эти mm -hmm. вот хитрости, нюансы, те, которые приспособлены именно э, к обезьяне, этот год будет нам преподносить, естественно, и сюрпризы. Угу. То есть сюрпризы будут, и всего сможем, не сможем. Uh, конечно, да. То есть обезьяна, она неординарная всегда, и еще обезьяны бывают агрессивными. Да? То есть это э, год немедлительных людей. Даже медлительных людей год обезьяна заставит э, убыстрить свой темп жизни. А для тех, кто народился в Рик э, обезьяны? Маппы. Маппы, да. смотрите для всех э, годов скажу так когда у него возник э, когда время подходит к его центральному году в котором он родился конечно же это год благополучный год удачливый вот это всегда изначально так но друзья э, змея э, вернее обезьяна она не дружит со змеей и крысой То есть эти все предостережения, да, то есть агрессия не, не реагирует на агрессию. Mm -hmm. То есть году нужно быть более спокойному, году крысы и году змеи. Mm Угу. -hmm. А, uh, я вже вот... дізналась, я народилась в рік <свят> мавпи. Ага, які ти, які ти зрозуміла, що це твій рік, да? це мій А, Добре, uh, значить в цьому році в, в новому треба буде uh, відпускати якось своє минуле, те, що було, і бути готовим прощатися з тою ситуацією, та яка сюрпризы. була в житті. Так до цього треба готуватися. О, год буде дуже стремительний, з дуже великими змінами, перемінами, есть да, тобто, з дуже сильними скачками і з дуже швидкими зміненнями, як в экономической сфере деятельности, в политической сфере деятельности, да, то есть в социальной сфере деятельности, э, однозначно. И э, если брать нашу Украину, да, то есть и рассчитывать, допустим, 24 августа 1991 -го года, то это год солнца, получается, для Украины. Угу. Вот что такое год солнца? Год солнца – это яркие перспективы, это удача, благополучие, счастье. Может, все наладится и все будет Но при этом добрый, 16 год, как вот не только я прогнозирую, да, и многие, и астрологи прогнозируют, вот, и ясновидящие в том числе, да, то есть это год будет пика, который в основном в экономике все будут спускаться ближе к одну, ближе к нулю. Но следующий год, 17 если говорить чуть-чуть подальше, это будет год подъема. Uh -huh. да, тобто нової конструиру... конструації, інформації, э... нового Возрождения, я скажу так. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. А, а от по, по, по знакам Зодяку, може, якось по деяким, mm -hmm. чи, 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 чи можна чи, якось чи, так, чи... Так, Кому більше буде щастити? Uh -huh. uh -huh. році. Смотрите, э, скажу так, э, По поводу знаков зодиака, естественно, если это огненная обезьяна, то э, самое больше будет фартить, э, э, это будут mm, огненные знаки. Так, это овен, лев, стрелец. Да, то есть это самое, будет в этом году самые активные знаки. Потом идут знак воздуха, потом вода, потом земля. Потому что земля, она очень сложно сочетается с огнем. Mm -hmm. Тобто вогнені, зна вогняним знаком буде найкраще да. добре. Цікаво в, в нових починаннях. От якщо людина хоче щось почати нове, а в якій сфері краще починати? Чи краще не знаю, починати пізніше, з 17-го року, щось нове? Смотрите, звісно, тут більше бізнесові теми будуть визникати, зрождатися. Чому? Тому що. Обезьяна это в какой-то мере год коммерции, год бизнеса, новых построений, осуществлений даже каких-то мечтаний. Но это будет колоссально все быстро происходить. То тут не треба вагаться, сразу делать. Э, да, обезьяна, она у нее все происходит рефлекторно, если ей надо, это а она взяла, так -то. да, то есть посмотрела это ей не надо, выбросила и побежала дальше. Угу. Треба встыгнуты за матку. Конечно хотят спутать, а вот э, я э, вы можете по знак э, по гороскопу якось предугадать? Что <говорит> будет в Городе? Э, смотрите, что касается гороскопов, да, то есть, то лучше их составлять индивидуально, угу. каждого зная время рождения, место рождения, да, то есть, это будет, э, скажем так, не какая-то там вот профанация, это уже будет более профессиональный подход чтобы человеку не говорить общими словами, а говорить конкретно о нем с вероятностью 85-90% конкретно под каждого человека. Какие у него там особенности, моменты, мероприятия, да, там предрасположенность наоборот к расставанию, либо сочетание новой семьи, рождение детей, угу. подъем в бизнесе, да, там переезд, уезд, иммиграция, там, резкое обогащение, либо наоборот нужно более успокоиться в этом году и, скажем так, просто радоваться и сдерживать позиции. Вот эти моменты ⁇ это исключительно индивидуальный подход, вот, но это все решается. Розчитувається, рішається. Але індивідуально. Ось да. я можу не питати так, а то мені так було цікаво. Що з водоліями буде? Що <рес> з водоліями буде. Ну тобі після програми ти звернешся так. до Дмитра, бо не можна розказувати все глядачам. Інакше будуть занадто багато влади мати над тобою. А цікаво, от що. А цікаво, чи буде конфліктним цей рік? Чи навпаки це буде рік примирення? Смотрите. <рес> Каждый, каждая страна имеет свой год э, рождения либо год независимости, да? вот в таком плане. И у нас все наши э, рядом стоящие страны, они э, приблизительно имеют э, тот же самый, да, вот, то есть тут немножко политики, вот тот же самый год э, су существования до да, начала рождения страны. Приблизительно мы идем э, в одном русле, да, то есть и какие перемены ждут нас, естественно, таких при, приблизительно перемены ждут наших соседей. Вот, то есть э, мы все идем в одном определенном коридоре, в одном потоке даже энергетического плана. Mm -hmm. Тобто пливемо в одному кораблі. Ну а як, як думаєте, буде сприятливим рік для того, аби якось зрозуміти одне одного, перестати сваритися, вигнати тих, хто сварить да, між собою ага. а, країни і налагодити якісь стосунки? Обіз'яна – це существо племінне, і воно завжди розвивається в племені. І ті способности, нюансы, возможности, которые развивает один, да, то есть человек, вернее, одна обезьяна, да, то, э, развивает, естественно, все племя. И как мыслит племя, такую информацию оно несет э, своим соседям, и даже оно обучает своих соседей, э, как действовать дальше. Угу. Словом, треба починати э, себе. Конечно. А, ну це дає нам надію на те, що як, буде добре. Як, як, ладу, якщо ми змінимося, то і світ зможемо змінити це. Нам буде під силу.